Мороз. Он мне сказал, что Дед Мороз совсем не Дед Мороз. Он мне сказал, в него не верь. Но тут сама открылась дверь, и вдруг я вижу, входит дед. Он с бородой в тулуп одет, тулуп до самых пят. Он говорит, а елка где? А дети разве спят? С большим серебряным мешком стоит обсыпанный снежком. В пушистой шапке дед, мой старший брат, твердит тайком. Так это ж наш сосед, как ты не видишь? Нос похож, и руки, и спина. Я отвечаю, ну и что ж, а ты на бабушку похож, но ты же не она. В зелени прячется сказка, белая лебедь плывет. Зайчик скользит на салазках, белка орехи грызет. Вот она, елочка наша, в блеске лучистых огней. Все мы от радости пляшем в день новогодний под ней.